Всем привет, с вами игра. И сегодня мы будем играть новую игру The Wolf. И, как вы видите, опять реклама. Так, все. Посоветуйте еще игру какую-нибудь другую. Ну, тут как бы для всех жрать и не знаю. Вот меня уже открыт. У меня как бы уже 6-й левел. И смотрите, короче. Я включу скорость и буду бежать быстро. Включу суперудар и снесу много хп. Ну, это 60 где-то было. Но скорости голова у меня больше. Все. И сейчас поищем еще кого-нибудь. Вон там есть. Сразу мы его зараним. На ему. Давай. Ой, ой. Так, мы его сняли много. 70 хп, и теперь мы вместе с ним будем его пожирать. Все. Пока буду снимать только, если захотите, будем снимать PvP-арену, но это надо много иметь жизни, большой урон. Так, вот так. И вот этому тоже. Еще ищем следующего. Все. О, я могу что-то апнуть. Я апнул жизнь. Вот. Скорость. Догоняй. Давай, мы сейчас разберемся с ним. И мы сейчас, может, докачаем новый уровень. Ну, левел. Там как бы так. И все. Давай. Мы всех их съедим. Так, еще одного съели. Догоним следующего и... Сейчас будем бежать. Суперран. На восстановление жизни, пока жизнь не восстановится. Так что подхилимся. Все. Так. Сейчас мы крыску зарежем. Вот, у меня уже 8000. Сейчас мы с ним поговорим. Есть.
Выстрелили и... Оп. Давай. Ну. Побежали дальше. Посмотрим, куда нам дальше. Дальше там не понятно. Сейчас, может, дойдем до нового уровня. Я как бы куплю новую штучку какую-нибудь. Мышки, ну, крысы, типа такого. Так. Давай. Хоп. Все. Добежим. Давай, давай. Вон там. На уровне, я вижу, мы уже не успеем новый получить. Это точно. Давай, давай. Давай, это вот туда сидим. Что он все когда беру? Окей, можно. Отстань от меня, лось. Ну ладно, всем удачи, всем пока. С вами был XZ. И мы играли в The Wolf. Как переводится волк. Всем пока.